Здравствуйте, Лаки. Вы на месте? И вы на месте. Я королева. Нет, это вот кто. Скукоти... От ваших лекций. Скукотища. Сплошная скука. Ну все. Почти все, кому интересно, на месте. Добрый день, друзья. Две великолепных орхидеи. Я очень переживала за их доставку. Получилось, что в пути они были 5 дней. Но все обошлось. Орхидеи великолепны. Да, есть сухие бутончики. Орхидея их обязательно сбросит. И вчера, когда открывала посылку, вот этот бутон был закрыт. А сегодня он начал понемногу открываться. Я их не поливала, не обрабатывала. Как я обрабатываю листья, я оставлю видео в правом верхнем углу экрана, для того, чтобы вы подробно это посмотрели. А сейчас я вам хочу немножко рассказать про корни орхидеи и показать, как я их начинаю поливать на следующий день после открытия посылки. Ссылку на контакты и соцсети этого продавца я оставляю в описании под видео. Как я начинаю поливать корни и как я определяю, в каком состоянии эти корни. И показать один лайфхак для тех, кто пользуется вот такой грушей для полива именно таких орхидей. Давайте начнем с груши, потому что я не смогу показать вам этот именно полив без этой груши. Вот, казалось бы, темная, ничего там внутри не должно быть. Но если вы пользуетесь и вдруг не слили с нее воду, хотя я тоже тщательно сливаю, но все равно водичка остается. Там все равно, как бы мы ни старались, останется какая-то влага. И перед тем, как поливать такие орхидеи, что я всегда делаю? Чуть-чуть воды в грушу. Нажимаю на нее, чтобы вам было видно, делаю вот так. А теперь внимание. Сливаю воду. Посмотрите, что бывает внутри такой груши. И если мы начинаем поливать орхидею, то велика вероятность, что эти водоросли попадут сразу в горшок орхидеи. И пока я не промою вот таким образом перед поливом эту грушу, вот видите, какой кошмар. И это простояла она у меня всего 2 дня. А вы скажете, вот здесь же тоже собирается что-то. И продавить вот эту часть нелегко. Еще один лайфхак покажу. У меня есть тонкий-тонкий ёршик. Как бы вам его показать, чтобы было понятно. Он маленький, тоненький. В воду. И как раз он проходит в носик. И чистит его. Наверное, заметно, что он стал тоже грязным. Ну и так несколько раз. До чистого. Мое поколение знает, что такое ёршик. Мы так в детстве мыли молочные бутылки. И пока груша не
очиститься, я никогда не поливаю орхидеи. Когда пойдет чистая вода, когда не будет кусочков этих водорослей, только после этого я могу начать поливать орхидеи водой из чистой груши. Чистой водой из чистой груши. Еще раз сказать. Не надо, пойдет. Пойду еще раз ее промою под проточной водой. Пойду домою ее основательно. Это я специально оставила, чтобы вам показать. Леша, вечер. Ты сегодня приличный мальчик. Хранить я ее стараюсь вниз носиком, чтобы вода, хотя бы вода вся стекла. Давайте польем орхидеи. Это уже чистая вода, специально для орхидей, теплая, 28-32 градуса. Но сначала вот у этой орхидеи, у венецианского карнавала, обрежем сухие корни. Внимательно посмотрите на корень. Он почти весь сухой. Но вот здесь есть маленький кусочек, который от слома еще живой. Но я именно в месте слома обрежу этот корешок. Еще один. Здесь до живого дорезать не буду, сухую часть. Так, ну вот и все. А у этой орхидеи, у орхидеи пениф, уберу желтый листик. Это фласочный листик, он орхидеи не понадобится. И давайте их поливать. Все орхидеи, которые у меня или куплены в магазине, или мне их прислали по почте, но они до сих пор находятся в коре, я поливаю по краю горшка для того, чтобы не задеть и сильно не намочить торфяной стакан, который наверняка находится в горшке орхидеи. Наливаю я столько воды, чтобы полностью заполнился поддончик. Поддончик высотой 1,5 сантиметра. И также вторая орхидея. На данный момент все корни кажутся живыми. Они сухие. Цвет у них на данный момент серебристый. Но когда мы их начинаем поливать, и они начинают набирать воду из поддончика, и паренхима начинает через виламен впитывать в себя воду, корни становятся зелеными. Вот так я оставляю воду приблизительно на час-два. Если я это делаю с утра, я могу воду оставить и до вечера. Но я вам хочу сказать, что у меня орхидеи всегда хорошо высушены, поэтому через час воды в поддончиках не бывает. Но я хотела именно показать вам вот здесь. Смотрите, во-первых, вода проходила по этим корням, и они становятся сразу зелеными. Здесь с корнями все в порядке. Те корни, которые вот такие плотные, жесткие, они всегда зеленеют очень быстро и остаются такими толстенькими, наполненными. А вот корешки плохие. Что значит плохие корни? Вот сейчас мы с вами увидим. Вот он, пустой гнилой корень.
цвет отличается, он или желтый, или коричневый, я в любом случае не буду разбирать орхидею. В любом случае орхидея будет стоять в покупном горшке, пока она не отцветет, пока не начнут расти листики или корни, или все вместе. Но знать и определить, сколько же у нее здоровых корней, а сколько у нее будет гнилых, сухих, казалось бы, ненужных корней орхидеи, просто нужно это определить и знать. Но эти корни на данный момент тоже помогают орхидее выжить и нарастить новые корни. И если они не засыхают и не ломаются, я их тоже не убираю. Это одна орхидейка. Здесь мы разобрались, что будет с корнями. А вот здесь давайте посмотрим, что здесь. Тоже сразу понятно. Эти позеленели корни, эти отличные. Ну а здесь на данный момент все корни здоровые. Ну и как всегда, орхидея биглип более ранимая. Если все у нее будет, вот как по плану орхидея делает, растит корни, растит листья, продолжает свой рост, она ничем не будет в уходе или в росте отличаться от простого фаленопсиса. Но чаще всего существуют проблемы с корнями. У них всегда при покупке больше гнилых корней. А бывают даже такие, у которых вообще корней нет. И такое случается. И вы знаете, у меня есть пример желтый биглип, который я приобрела сразу без корней. Сейчас мы, я думаю, что успешно наращиваем корни, но там есть еще и проблема с листьями. Обязательно вам его еще раз покажу. Ну а так, что можно сказать про орхидею? Да, есть механические повреждения листьев. Здесь листочек лопнул. Никаких видимых вредителей я не увидела. У пенифа немного потерян тургор. Но, опять же, ничего страшного. Пройдет день-два после полива, листики наберут тургор. А вот у этой орхидейки с тургором все в порядке. Тоже никаких видимых вредителей нет. Обязательно будет обработана калийным мылом. Тоже есть повреждения листиков. Но это обычно бывает всегда. Но я думаю, что это очень две красивых орхидеи. И я очень рада, что они у меня теперь есть в коллекции. До новых встреч, друзья. Увидимся на канале.